Донецк сегодня по-своему собирается отмечать День независимости Украины. Здесь этот праздник назван День зависимости Украины. Сегодня проходит флешмоб, вернее должен пройти. Он будет идти от Свято-Преображенского храма, что на проспекте Богдана Хмельницкого, и пройдет до площади Ленина. То есть участники планируют написать письмо президенту Украины с обращениями, пожеланиями и отправить Пройдите его по почте. Да, как это будет да, все да, проходить? Увидим и сами. Но, наверное, к сожалению, какое-то время назад, в этот же день, Украина была, может быть, и не самой плохой страной. Но мы здесь, в Донбассе, хотим жить мирно дальше. Здравствуйте, right. -а -а. мы хотим это Петру Петра отправить. Ну принимайте, Тамар. Да. А сколько, девочки, примерно э, размер фонарика? Так вот, на взгляд. Сегодня общественное движение «Донецкая Республика», общественная организация «Молодая Республика», как молодежная группа, ну и непосредственно, конечно же, все активные граждане, которые слышали, знали о той акции, которая сегодня пройдет и прошла уже непосредственно возле памяти Кашевченко, было направлено на то, чтобы люди видели о том, что наши граждане активны и, конечно же, они не приемлют таким вещам, когда бомбят их дома, когда убивают наших детей. Хотелось бы, конечно, чтобы как можно быстрее этот ужас прекратился и наступил мне. Так называемый президент Украины заявлял неоднократно о том, что он будет праздновать День независимости в Донецке, Донецкой Народной Республике. Но ну, почему-то мы до сих пор его здесь не видим. Я думаю, если увидим, то в качестве тех людей, которые у нас уже мели улицы, и в качестве какого-то другого, наверное, гостя, но не как освободителя и такого вот героя. Для нас эти люди никогда не будут героями. Те ужасы, которые они творили и творят, и продолжают это делать, как можно вообще к ним обращаться, как к, к людям непосредственно.